Приветствую, друзья, на канале Умелый ТВ, с вами Игорь. Если ваш чайник перестал свистеть, этому причин может быть несколько. Такие сложные, как сели батарейки, сгорел бортовой компьютер, мы рассматривать не будем. Рассмотрим более простые. Причиной может быть неплотно закрытая крышка чайника. Некоторые рекомендуют более плотно прижать свисток к носику. Но, как видите, ничего не меняется. Я свой чайник испортил тем, что оставил рядом со включенной конфоркой. Температура, которая шла от конфорки, раскалила носик. Пластик на нем, он хоть и термостойкий, но такую температуру он не смог долго выдерживать. Поэтому никогда не оставляйте чайник рядом со включенной конфоркой. А лучше выключайте. Основная причина отсутствия свиста вашего чайника — это нарушение герметичности между носиком и вот этой вот прижимной конструкции. Видите, она вот как бы подпружинена немножко. После того, как я оплавил вот эту конструкцию, мне пришлось немножко исправлять. Я взял напильник, поскольку здесь образовалась вот такая заусенция, она мешала вот этой пластиночке, упиралась в нее двигаться, и я вот аккуратненько вот так вот все это снял напильничком. Можно использовать наждачную бумажечку, вот так вот аккуратненько подпилить здесь. Еще одной причиной отсутствия свиста у чайника вашего может быть налет вот на этой пластиночке. Вот. Когда вода некачественная, этот налет также вот можно аккуратненько снять каким-нибудь чистящим средством, можно слегка наждачечкой. И вот эту вот поверхность обязательно надо обработать, потому что она, видите, вот на нее садится. Вот. И если здесь вот будут щели образовываться, у вас лишний воздух будет выходить мимо вашего свистка, в свисток не попадать. Вот так аккуратненько это обрабатываем, краешек, чтобы он был плотный. Можно даже просто взять ножом это счистить вот так аккуратно, но без фанатизма, чтобы вы не ободрали тут все. Вот такие простые рекомендации. Основная рекомендация: именно никогда не оставляйте ваш чайник рядом с горящей конфоркой, чтобы не оплавить всю вот эту конструкцию. Хоть этот пластик и термостойкий, но если тут открытый огонь прям рядом под ним, естественно, это он не выдержит, и будет вот такое дело, как у меня. То есть, если у вас новый чайник не свистит, то, скорее всего, вам придется его заменить. Это брак в этом свистке. А если он у вас свистел, а потом какой-то период времени перестал, то, скорее всего, причиной может быть именно вот нарушение герметичности вот этого свистка. Ну и, естественно, плотность крышки тоже влияет. Тут также периодически надо обрабатывать эту поверхность, чистить ее, чтобы не было здесь никаких налетов и на самой крышечке. И плотно ее прикрывать. Вот так вот. Набирать воду в чайник лучше через носик. Надеюсь, мое видео было для вас полезно. Буду благодарен за лайки и за подписку. С вами был Игорь. Всем пока.